Самуил Маршак. Веселая азбука. Аист с нами прожил лето, а зимой гостил он где-то. Бегемот разинул рот, булки просит бегемот. Воробей просил ворону вызвать волка к телефону. Гриб растет среди дорожки, голова на тонкой ножке. Дятел жил в дупле пустом, дуб долбил, как долотом. Ель на ежика похожа, еж в иголках, елка тоже. Жук упал и встать не может, ждет он, кто ему поможет. Звезды видели мы днем за рекою над Кремлем. Иней лег на ветки ели, иглы за ночь побелели. Кот ловил мышей и крыс, кролик лист капустный грыз. Лодки по морю плывут, люди веслами гребут. Мед в лесу медведь нашел, мало меду, много пчел. Носорог бодает рогом, не шутите с носорогом. Ослик был сегодня зол, он узнал, что он осел. Панцирь носит черепаха, прячет голову от страха. Роет землю серый крот, разоряет огород. Спит спокойно старый слон, стоя спать умеет он. Таракан живет за печкой, то-то теплое местечко. Ученик учил уроки, у него в чернилах щеки. Флот плывет к родной земле, флаг на каждом корабле. Ходит по лесу хорек, хищный маленький зверек. Цапля важная, носатая, целый день стоит, как статуя. Часовщик, прищурив глаз, чинит часики для нас. Школьник, школьник, ты силач, шар земной несешь, как мяч. Щеткой чищу я щенка,
щекочу ему бока. Эта кнопка и шнурок — электрический звонок. Юнга — будущий матрос, южных рыбок нам привез. Ягод нет кислее клюквы, я на память знаю буквы.